место. Валюша, скажи лук. Лук. По лбу стук. Еще раз скажи лук. Лук. По лбу стук. Скажи чеснок. Чеснок. После этого видео ясно одно. С папой в эту игру она уже играла. Но тут как бы проблема. По идее, он научил свою дочь выигрывать. Но с другой стороны, он научил ее материться. Видимо, ее отец спортсмен, потому что там без достойной брани ничего не выигрывается. Но вернемся к нашему видео. Что это вообще за игра-то такая? Валюша, скажи лук. Лук. По лбу стук. Еще раз скажи лук. Лук. По лбу стук. Типа обучающая игра со смыслом, когда же ты, дура, научишься не наступать на одни и те же грабли. Кстати, если бы такой игрой развлекался какой-нибудь наш поп-певец со своим ребенком, игра бы выглядела вот так. Скажи бах, бах, по лбу, бах. Просто наши поп-герои любят рифмовать с помощью одинаковых слов. И уж поверьте, великого композитора они бы точно не имели в виду. И я бы очень надеялся, чтобы их дети играли с ними вот так. Скажи чеснок. Чеснок. Кстати, девочка, видимо, очень хорошо знает свою сестру. И понимает, что она явно не дотянет до мысли, что ей не стоит говорить слово «чеснок», потому что замахивается она еще до ее ответа. Скажи чеснок. Или, может быть, девчушка решила засадить ей оплеуху в любом случае. Скажи чеснок. Нет, не скажу. В лицо, хлоп. За что? За Сталина. Вот это было бы реально неожиданно. Я думаю, после такого сестра бы даже не стала на нее жаловаться матери. Максимум ограничила бы их общение с дедом. А теперь супер-мега-энергичная рубрика от Монстра. Вот это видео является учебным пособием для тех, у кого есть шланг с водой, горка и нет мозгов. Так американцы открывают ворота. У него что, чип в голове? Голову электронику надумались вживить, а сделать автоматические ворота нет? Мне кажется, видео должно называться «Папа доказывает маме свою состоятельность». Кто говорил, что я в доме гвоздь забить не могу? Смотри, я золотой парк построил. На самом деле видео должно называться «Американец правой ногой играет на огромном рояле». Если вы застукали своего 14-летнего сына за просмотром эротического фильма, это нормально. Но если ему не 14, а 5, и он девочка, то это очень странно. Она что, папину кассету нашла? Зачем она ее смотрит? Что бы я сейчас не сказал, это прозвучит отвратительно, потому что это маленькая девочка. Если в этом фильме есть сцена, где Дед Мороз с двумя снегурками развлекается на санях, то психике девочки вообще конец. И если вы думаете, что это видео не смешное, а аморальное, и мне не стоит его показывать, то для вас сейчас сюрприз. Нет, времени, мне вот подойдут. Поворотище! Она все это время смотрела мультик, который, скорее всего, озвучивала Саша Грей, но все же мультик. У сценаристов что, пару лет секса не было? Как такое можно было писать для детей? Стоя у закрытой двери в спальню родителей и услышав такие звуки, она подумает, что они там без нее мультики смотрят, а ее не пускают, сволочи. Поэтому, родители, следите внимательно за тем, что смотрят, а особенно слушают ваши дети. Лето, пора шашлыков! Только настоящий мужик умеет насаживать и жарить. И обязательно пить Монстр. Все мы в детстве прыгали на скакалке. Многие и сейчас прыгают. Черт, я когда первый раз смотрел, не сразу понял, что происходит. Уровень сложности Азия. Я даже не представляю, как они потом это будут считать. У них будет лицо, будто она сейчас сорвется. Забавно, что видео довольно однообразное. Я могу вам один и тот же момент включать, вы и не заметите. Мне одному кажется, что голос игры из Half-Life. Когда она прыгает, похоже на холодец немного. Но зато она в настроении на мужа как наскочит. Он будет потом после этого еще час отходить. А звук, как она прыгает, можно услышать только ночью в комнате у мальчика. Блин, пацаны, уже час ночи, идите к себе. А еще она, наверное, ни хреново на барабанах играет. Ну или на банджо. Боюсь представить, что станет, если она будет на отбойном молотке. В общем, за 30 секунд она прыгнула 151 раз и молодец. Но любой мужчина согласится, что прыгать лучше медленно. И вот тому пример. Это был Плюс 100 500. Меня зовут Фин Парнишка. Пока!